23 июня, ЖК Измайловский лес. Входная дверь, повреждение внутренней панели. По плитке. Плитки бухтит у нас 16 штук по всей квартире. Плюс в ванне бухтит вся плитка. Имеется протечка под ванной. Плохо закреплен смеситель ванны. По окну. Тут у нас большая царапина. И сегодня требуется регулировка окна. Вот, в принципе, все. Отличная квартира с минимумом замечаний.